Добрый день, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. Знаете ли вы, что кашель может возникнуть даже при заболеваниях органов пищеварения и сердечно-сосудистых заболеваниях? Как бы это парадоксально ни звучало, но это действительно так. Давайте разберемся подробнее. Как мы с вами уже говорили, рецепторы кашля располагаются не только в органах дыхания, но и за его пределами, в частности в желудке и в диафрагме. Соответственно, раздражение данных рецепторов также вызывает кашель. И ключевым заболеванием органов пищеварения, вызывающими кашель, является гастроэзофагеально-рефлюксная болезнь, то бишь рефлюкс. Данное состояние, помимо кашля, также сопровождается такими симптомами, как отрыжка, изжога, тошнота, иногда даже и рвота. Часто получается так, что люди, не зная данных подробностей, самостоятельно пытаются вылечить кашель традиционными и нетрадиционными методами. Хотя мы с вами все знаем, что нужно прежде всего устранять причину. А данная причина находится совершенно в ином органе и требует специфического обследования и соответствующего лечения. Основным методом лечения в данной ситуации является фиброгастродуоденоскопия, которая четко позволит оценить состояние слизистой оболочки пищевода, желудка и также оценить наличие или отсутствие рефлюкса, то бишь заброса пищи и содержимого желудка выше по органам пищеварения. Говоря о заболеваниях органов сердечно-сосудистой системы, сопровождающихся кашлем, также следует отметить, что эти же заболевания сопровождаются и одышкой, и на это следует обратить особое внимание. Это бывает при миокардитах, ревматических заболеваниях сердца и прежде всего сердечной недостаточности, которая является следствием многих заболеваний сердечно-сосудистой системы. Что должно насторожить человека в данной ситуации? Это эпизоды загрудинной боли, загрудинного дискомфорта, отечность нижних конечностей, как я сказал выше, одышка, общая слабость, физическая утомляемость и другие симптомы, характерные для сердечных заболеваний. Как мы с вами видим, кашель не всегда является следствием заболеваний органов дыхания, но в том числе и заболеваний сердечно-сосудистой системы и органов пищеварения, которые знамениты своей высокой летальностью. Поэтому при сочетании всех данных симптомов прежде всего обратитесь к вашему терапевту, который разберется в ситуации и направит вас в нужное русло в плане обследования и лечения. А завтра мы с вами поговорим о кашле при заболеваниях эндокринной системы и расстройствах вегетативной нервной системы. До новых встреч!